Смотрите, какие колеса стоят на самосвале. Интересно, какого размера, блин. Пипец на него залазить, лифт нужен. Вот это, я понимаю, резина, вот это скатки. Охренеть, они широкие. Они сейчас и вот на КамАЗике. Вот это колесики. Ну что, парни и зрители канала, подъезжаем. Загрузился я, приехал, сразу на выгрузку не поехал, там не к спеху, подождал ночью, искупался, покушал. Короче, вот так вот. Хотел побриться, но не стал, потому что бородку я запустил, а лезвие у меня уже надо, чтобы такой длины сбрить, надо купить новое. Короче, бог с ним. На улице холодно. Будет у нас наша симпотная личика обогреваться. Да, снега поднавалило. Я не знаю, навигатор посмотрел, что все равно пишет риск образования глухой пробки. Да блин, время 1:30 ночи. Ну елки-палки, неужели никто вчера не намучился по этим по снежному покрову гонять? Ну, сейчас подъедем, узнаем. Коротким путем. Да замучил ты меня звать уже коротким путем. Короче, что-то где-то перед МКАДом риск образования глухой пробки. Похоже, МКАД стоит со вчерашнего дня. Мне фартануло, я на нем не был. Я кое-как выбрался с Москвы. И кое-как добрался, короче, до завода. Так, коллеги стоят на аварийке, они вдвоем. Не тормозят. Помощь, значит, не нужна. Короче, рядности нет вообще. По обочине сугробы. Ну что, нормально. Нормально, хорошая зима. Машина пишет минус 13 градусов. Обещали еще снег, но пока, кстати, нормуль. Пока нормуль. Ладно, сейчас будем въезжать. Увидим, что дальше. Едем мы опять на тот же объект, на котором мы были вчера. Не, классно, когда на один и тот же объект ездишь, вообще супер. Просто лайк. Ну все, хорошо, поехали. Хватит триндеть, Сережа. Вот что-то аварийки одни. Блин, вообще просто. Че они задним ходом едут? Что-то ходом. Наверное, по глубоке. Опять вот все что ходил. Завари. Риск не глубокий. МКАД, ты думаешь, съедет. А конечно, сейчас, когда нам качает, и вот приехал. Стоит. Стояли недолго, в рацию орут, закрывали МКАД, пускали там по одной, по 3 машины, чтобы коллапсов типа растащить. И как бы 4-й ряд проходной, кому идти на Варшавку. Мне идти на Варшавку на свой страх и риск, я залез, короче, в 4-й ряд. Будем надеяться, что, может быть, так как полос нету. Вот сегодня у нас какое число, надо запомнить. Где наш тел. Так, воскресенье, 14 февраля.
придет штраф, не придет по полосам. Короче, те полосы на МКАД, но МКАД что-то там проблема со съездом. Короче, ну пробочка нормальная, все ряды забиты. Правые крайние ряды вообще ребята уже спать легли, короче. Ну вот идем, да, 4-й ряд идет проходной, но мне как раз надо прямо на трешечку, я не борзею, не наглею. Все по чесноку. Сейчас подъедем поближе и узнаем. Вот они, камеры висят. Блять, сейчас нащелкает нахуй по 750 рублей-то. Ну стоять вот, тупо мы едем, там стоят, но тоже не резон. Время уже 2:30. Пока доеду, пока сдуюсь в обратку, пусто, не знаю как там, хоть вальнуть отсюда, короче. Ну сейчас ближе к МКАДу подъедем, включимся, посмотрим, что там происходит. Ну вот, съезд на МКАД, что здесь не поймешь. Коллеги стоят в хаотичном порядке, кто как, короче, понапарковались. Но вон в рацию орут, что на МКАД съезда нет, закрыт. Я так понял, что оба съезда на МКАД перекрыли, но, наверное, потому что там уже сутки стоят. Нету на МКАД съезда, закрыто здесь, все ребята стоят. Не, закрыт на МКАД, съезды битком. Вот сейчас на наружку проезжаю, здесь стоят, все забито битком. А на внешнюю сторону съехать можно на МКАД, ребят, подскажите. Сейчас буду проезжать, скажу. Что попросите, ребят, на внутрянку съезд пустой. На внутрянку люди вон спускаются, выезжают, пусто. А мы поехали прямо нам на трешку. Вот и зима-то привалила. МКАД стоит уже сутки. Варшавку тоже ребята еще не почистили. Ой, да ладно, братан. Варшавку тоже еще не почистили. Вот ребятам-то привалила работа, они успевают, наверное. Скорее всего, начали по-любому расчищать от центра Москвы, и все дальше пойдет это дело. Ну, посмотрим, что будет дальше. Айда коротким путем. Айда. Коротким. Достал он меня, честно, все лезет, вообще невоспитанный. Ты не видишь, я разговариваю, ты что меня перебиваешь? Перебивать — это невоспитанность. Надо с тобой провести беседу. Вообще, блин. Я вот думаю, как лучше поехать. С Варшавки заехать или с Андропова на трешку. Что-то я вообще не помню с Андропова какой заезд на трешку. Потому что с Варшавки я... ну вот что они что вы устроили за базар, не пойму, вокзал. Потому что с Варшавки я вчера, блин, забуксовял там немножко, буксовяль. А с Андропова, по-моему, там попрямей. Ну, не знаю, но сегодня, наверное, машин не будет. Я думаю, я там с разгончиком все, или заеду на трешечку. Ладно, сейчас увидим. Вот они, сейчас в данный момент всеми любимые. Все в вас нуждаются, пацаны. Дерзайте, ваш выход. Впереди камера на полосу. Опять ты встреваешь в разговор. Все их сейчас любят. Снегоуборочная техника. Ну вот он, наш дорогой любимый объект. Приехали на выгрузку. Подъезжаем к шлагбауму, взвешиваемся, отдаем накладные, подключаемся, сдуваемся. Ну, короче, вы все знаете. Ладно, увидимся еще дальше. Обычная процедура, выгружаемся.
Блядь, заметил вот такую беду. Смотрите, он весь отвернулся у меня. Короче, нужны... А, тут клепки даже. А что за фигня? Короче, нужны клепки. И надо это дело делать, пока я его не потерял. Что-то я не пойму, как он там сидит-то. Что за бедулька? Вообще почти не держится. Ладно, разберемся, ничего не видно, надо убрать лед и посмотреть. Разберемся. Доброе время суток всем. Отвезли рейс. Так хорошо. Блин, спали. Вообще. Что там на улице-то вообще у нас? Ох, ядрить Мадрид, как светло. Ага, кто-то тут на стояночке раскорячился. Переехал, называется. Я думаю, кто тут мне газует, блядь. Разгазовались, спать не дают, нормально. Сегодня никуда не еду. Лежал в машине. Короче, надоело. Решил я заняться вот таким делом. Блин, я варежки не взял зря. Хочу откопать. Машину откопать хочу. Что-то она подзанесенная. Она не нужна, но бывает нужна. Джой. Ну чё ты ругаешься? О, ты красавец. Ну, Джой. Скажи привет, пацаны. Скажи привет, Джой. Красавец. Ну, короче, сейчас двери откопаю, там у меня перчатки лежат. Достану из перчаток. Короче, парень узнал. Я вроде как бы никуда не еду. Что-то там какие-то перевалки. Машина у меня не заведена или не зарегистрирована. Место почти я очистил, бросил. Сейчас стартанем. О, красивая тачка. Сейчас стартанем, купим какой-нибудь набор. Сварим что-нибудь пожрать. А где Диман? Кстати, новую кабинку поставили. Ничего, прикольно. Новая. Лучше старой. Только когда мочалкой трёшься, бьешься локтями в дверях. Вот так лайк. Все, где у нас Дмитрий? Дмитрий! Там, блин, почти. Ладно, потом буду дочищать, покажу. Ладно, пойду найду Дмитрия. Приехали мы, бля, в пятерочку, короче. Стоит, чуть мне показалось, он едет, бля. Нервные клетки, блядь, останавливают. Да. Блядь, на маску на жопу постоянно. Оба. Все, сейчас пойдем затариваться продуктами. А что, пускай гудит, что ли? Бензик, один хуй заправил чувак, который хотел этот видос выкинуть в YouTube. Что-то планшет, говорю, регистратор. Как раз понял, все видео есть. Ну не все там. А того нету. Черный квадрат какой-то малейчен. И не воспроизводит этот видос. Наснимали в этот раз без звука. Короче, парни, картошки нет, прикиньте.
Да, поели мы суп, короче. Похоже, мы поужинаем сегодня. Яблочко есть. Яблоко сварим, компот будет. Капуста. А вот картофан какой-то хороший один. Один? О, нормально, пойдет. Бушник спросить? Ты смотрел? Нам и лук надо. А не, лук там нет. Лук есть там? А вот ты что ты не хочешь? Что, вот нормально. Что там на суп наскребли? Нет, давай еще. Жесть, Давай какая еще. мягкая. Мне интересно, как они нам ее считать будут. По какой цене? Скажем, что 21, 959. А что еще надо? Морковь. Ладно, затариваемся. Ну что, сгоняли в магазинчик, сейчас там дочка моя. А это Лехина. Пирожочек занесло его весь. Кия. Короче, сейчас я быстренько вычищаю. Вот это вот тоже набило, этого не было. И пойдем варить супчик, кушать. Такие сугробы нанесло на стояночке. Короче, ну хочу вычистить, периодически дергаю машину. Надо, чтобы почищено было. Ну как-то так вот получилось. Как в гаражике, блин, стоят. Надо было сюда чуть-чуть поближе взять. Здесь получилось пошире. Ну ладно. Че, нормально? Джой! Джой, скажи привет всем. Джой! Скажи приветики. Джой! Джой, красавчик наш. Ну, Джой, ну скажи привет. О, ты мой красавец. О, ты красавец. О, ты красавчик. Джой. Блин, это у Джоя башка больше, чем у меня. Джой. А что? Ты что снимаешь? Тебя не видно. Ата, берешь ее напротив дафа туда поставишь, а я скамейку где-то здесь, блядь, или нет? Я круг сейчас сделаю, опять там что. Дай, пройду. Кому? Да. Блядь, замки не могут еще стучать, блядь. Хорош, кому? Слушай, а? Не может, блядь? Вот я смотрю, вот здесь потерто, вот здесь, видишь, потерто. Не может он, давай здесь солидолчиком смажем, блядь, замки. Серега, это, блядь, хуйня. Давай замки солидольчиком смажем, блядь. Не может она, блядь, вот смотри, потерта, блядь. Ты снимаешь у нас эту камеру? Да.
Короче, парни подняли кабину, пошатали, пошатали, посмотрели, ни хера ничего не нашли. Пусто, шума нету. Ну, как едут, туду. Ну, сейчас посмотрим. Замки смазал. Может быть, замки, потому что... Ну, эти все целые. Салимблоки, кабины. Ключей никаких нет под мотором. Все, я успокоился. Теперь могу спокойно, смело ездить. Как говорится, хороший стук вылезет наружу. Меня гонит уже на погрузку. Как всегда, мы стояли. Тут срочно надо ехать на погрузочку. Поехали.